Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Буданов здав Єрмака. Ось чому всю групу Боданова за останні роки ліквідували? Ось чому зараз Буданова хочуть зняти, відправити в небуття? Все за наказом Єрмака. А тепер офіційно мишеня пише мовою оригіналу. Очень інтересна історія. Українські власти узнали о приказі Путіна вторгнутися в Україну за день до війни. Інформацію передав банкір, которого в марті застрелила СБУ. Речь ідет о Денисі Киреєві. По даним Даблсі Джей передав українській розвідці розвідки разведданные из России. Благодаря своим связям Киреев получил из России информацию обо всем. Мир спецслужб и мир финансов всегда связаны. Как пишет издание во второй половине 23 февраля, Киреев передал генералу Буданову свежие разведданные. Путин только что удал приказ о вторжении, которое должно начаться 24 февраля. Он также узнал основную точку атаки аэродром Гастомеля. Подсказка Киреева дала Украине несколько драгоценных часов, чтобы перебросить войска для противодействия российскому наступлению. После боя русскими аэропорт был поврежден и неприменим для сил вторжения, рассказал потом Буданов. Позднее Киреев принял участие в первых переговорах о прекращении огня, которые проходили в Беларуси. Но перед вторым раундом ему позвонили из приемной главы контрразведки СБУ Александра Поклада. После этого он приехал в Киеве и предупредил своих телохранителей и бывших в его группе сотрудников военной разведки, что его могут арестовать. Почти так и вышло на вызов из СБУ Киреев приехал. Его охрану положили лицом в землю, его увезли, а через полтора часа нашли мертвым. Он был убит сотрудником СБУ как шпион Москвы, однако позже глава украинской разведки заявил, что информация от Киреева помогла ВСУ отстоять Киева, а президент посмертно наградил его медалью. Через несколько месяцев Владимир Зеленский уволил главу СБУ, провел серию перестановок среди его генералов. Было заведено более 650 уголовных дел о госизмене. Редакция канала на сайт педальности за высловленные о и политологи в политике в экспорте в анонимных телеграм каналах каналів. Голова у кожного своя висновки. Кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, Подписывайтесь. Переможемо разом.